вообще не чувствуют меня. И я жила там, как птица в клетке. Но все-таки знаешь, собралась, подошла к нему и сказала, папа, мне не нужны твои деньги. Все машины, бриллианты, мерседесы. Я всего должна добиться сама. И ушла. Круто. И сейчас вот снимаю хату, рисую потихоньку. В каком стиле рисуешь? Да, вообще в разных стилях. Ну, такие, знаешь, более постельные тона. Вот в таких я Просто очень трудно объяснять человеку, который в этом не разбирается. Слушай, а может уже встретимся лично? Сходим куда-нибудь? А, ну, давай. А куда? Судя по теме, на выставку. На выставку? Я тогда заеду с тобой часиков шесть. Нормально? А, Ну да, вроде нормально. Заезжай. Спасибо, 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 Кто молодец, я молодец, Кто молодец, я я молодец, я молодец, я ты там ага да, да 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 хорошо ну помнишь у тебя были эти ну типа лабутали ага да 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 меня сережа на свидание пригласил на выставку кисунь на выставку ты чё ага хорошо да срочнят надо очень очень надо ага все спасибо очень сильно выручила спасибо спасибо все. No, no, Ты слышишь, ну что, ты уже здесь? Ты что, вообще никаких поступков не помнишь? Ага, ну чтоб тебе так зарплату давали на работе, как ты мне лабутер. Ты да ерундой страдаешь. Сходила бы лучше колбасы купила. Зачем? Говорю, колбасы бы лучше купила. Ага, сейчас, разбежалась, волосы назад. Да чтобы я этой жирной пищи больше у нас в доме не видела. Еда как еда, чего ты на колбасу наговариваешь? А ну-ка давай. Я, ты, зачем меня так раскормила? Мне на свидание надо. А ты, ты, ты меня кормишь одними колбасами, бутербродами. Зачем? Живот как живот. Чего ты прицепилась? А ну-ка давай. Достал. Достал. Максимально вдох. Достал. Все. Иди. I'm the main